Колыбельная для креста. Айрен Зет. Спи, мое дитя, моя кровиночка. Засыпай, сыночек мой родной. Где-то синеокая снежиночка медленно летит во тьме ночной. Прислони ко мне свою головушку. Вот уж месяц ночку осветил. Спи, мое сердечко, мое зернышко, набирайся новых, свежих сил. Не тревожься ни о чем, любимый мой, за тебя отдам всю жизнь свою. Пусть ветра, как мы с тобой гонимые, мне в ночи тихонько подпоют. Вырастешь ты умным, сильным юношей и пойдешь посланцем по земле. Все святое, чистое и лучшее отразится на твоем челе. Твоя вера станет твоей спутницей, чтоб дела великие творить. Люди за тобою вслед научатся и прощать, и верить, и любить. По воде пойдешь ты, а не посоху, явишь всему миру чудеса. Твой родной отец, великий Господи, для тебя откроет небеса. Будет жизнь яркую и трудную, все ты с честью выдержишь не раз. И мальчонка, названный Иудою, может, тебя все же не предаст. Так Мария с колыбельной песнью по ночам баюкала Христа и светилась ярким чувством вместе с ней. В небе Вифлеемская звезда, и ветра им пели с тихой нежностью обо всем, что ждет их впереди. А мальчонка с детской безмятежностью крепко спал на маминой груди. И сплетались дни в цветное кружево, было много радости и слез. Мир узнал предательство и мужество, древнее пророчество сбылось. А сейчас мы многое утратили, позабыли в долгой суете, как любовь земной, обычной матери вырастила Бога для людей.